Всем привет, меня зовут Алина Загитова, мы в Санкт-Петербурге. Главный старт сезона чемпионата России по фигурному катанию. Короткие программы девушек, смотрим. На большой скорости был сделан каскад. Чувствуется, что поработали над внутренней уверенностью. Ей 15 лет. Я помню свой первый чемпионат России. Насколько я была неуверенной, наверное, в какой-то степени, но очень заряженной на хороший чистый прокат. И мне кажется, что вот в ней я увидела себя. Немножко ей завидую, потому что сейчас проходят эти эмоции, которые проходила я 9 лет назад. Мне было 14 лет, когда я была на своем первом взрослом чемпионате России. Достойный прокат, но мне кажется, что у нее есть огромнейший запас для четверных, тройных акселей. Очень прыгучая, и в следующем сезоне очень будем ждать ультра Си элементы. 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8. Очень круто, что на больших экранах потом и во время проката можно смотреть на большой куб. И там в трансляции очень ярко показаны все эмоции, которые девочки нам показывают в программу. Во время сезона я говорила, что недостаточно мне эмоций. Вот сейчас я говорю, что очень-очень хорошо поработали над этим аспектом, и видно вот эта вот энергия программы. Как ты чувствуешь, на сколько процентов ты откатала? Ну, я очень старалась выдать максимум сегодня и сейчас, вот, но немножко все равно вначале была сконцентрирована на элементах, хотя все на разминке получилось хорошо, ну, какой-то мандраж небольшой был, но, наверное, раскрепостилась я прям на дорожке, поэтому в целом прокатом я очень довольна. Что тренеры тебе сказали после выступления? Сказали, что я молодец, вот, ну и что дорожку, конечно, надо выкатывать. Какая-то, может, особенная подготовка у тебя была к чемпионату России? Ну, прям особенной подготовки не было, просто за чуть больше, чем неделю мы решили съездить в Минск на соревнования, вот, проверить свои нервы, что я готова, вот, съездили, я там хорошо выступила, и уже сюда я приехала, и я, мне кажется, меньше волнуюсь. И какие ты сделала выводы после соревнований в Минске? Ну, я, наверное, все-таки поняла, что мне надо больше кататься на соревнованиях, потому что до чемпионата России у меня прошло достаточно большое количество соревнований, не только 2 этапа, вот, и мне так спокойнее. Каждый раз выходить на этом адреналине, кто-то устает от, допустим, адреналина, и наоборот, ему хочется спокойствия. Как ты чувствуешь себя человеком, который тебе нужен постоянный, получается, адреналин? Видимо, да, мне так спокойнее потом выходить. А в жизни у тебя есть какой-то адреналин вне фигурного катания? Ты машину водишь? Ну, я учусь, да, пока. Ну вот, допустим, в отпуске ты там Нет, в отпуске я люблю больше полежать. Мы в этом году съездили отдохнуть с мамой и сестрой, и у нас такой был больше активный отдых. Мы ходили постоянно куда-нибудь на экскурсии, вот, но я поняла, что мне больше нравится полежать у моря, у бассейна, вот именно отдохнуть, такой релакс. У тебя очень красивая прическа, не могу не отметить. Ты сама делала? Да, я сама. Ого, вот это у тебя руки из правильного сегодня места.
даже получилось быстро, что удивительно. Ты как-то учишься, берешь курс какие-то Нет. по макияжу, по волосам? Я смотрю ТикТок, и в ТикТоке мне бывают какие-нибудь видео попадаются, и я такая, сохранить, это я потом попробую. Поэтому у меня каждое соревнование какой-нибудь эксперимент. И причем я не готовлюсь заранее, я уже вот перед соревнованиями такая, о, я хотела это попробовать, и надо пробовать. Давай, я желаю тебе успехов. Спасибо большое. Поборолась за каскад, молодец. Не сдалась. У Сони очень красивые пролетные прыжки, красивые выезды, без потери скорости. Вот на какой скорости она заходила, на такой скорости она и выехала. Это тоже, на это судья обращает внимание. И у Сони стала намного выше скорость. Это прям очень заметно. Ай, стой! Приземлилась на зубец, потому что не дотолкнулась. Не дошла до ноги, и толчок был немножко спереди, поэтому корпус немножко упал, и она дотронулась рукой до льда. Прощение! Ну, такая обидная потеря. Ну вот могла же держать. Такой чувственный прокат у тебя сегодня получился. Концентрация была стопроцентная, но тем не менее ты ее очень хорошо скрыла. Вот ты как-то работаешь с тренерами над этим аспектом? Мне кажется, наоборот, у меня сегодня не было концентрации какой-то. Как будто бы у меня не было ощущения, что это самый главный старт сезона. Как-то, Спокойно, видимо, да, еще домашняя арена уже для меня как-то слишком спокойно, мне кажется, было. Хотелось немножко, чтобы меня взбодрили. Вот, я как-то вроде бы моментами так выходила из этого состояния, а потом чуть опять проседала в этом состоянии. Может быть, какая-то особенная подготовка у тебя была к чемпионату России? Я после Омска приехала не в очень хорошем состоянии физическом. Вот, буквально там полнедели я так металась от одного состояния в другое, и мне потребовалось какое-то время для восстановления. После Казани такого не было. И эмоциональное или физическое? Ну, больше физически. Я прям очень сильно устала, как-то вся отдалась на 2 этапа, и потребовалось время. Потом я посвятила какое-то время восстановлению акселя, но пока что это не привело к чему-то очень хорошему, никакие плоды из этого не успела вырастить. И потом все-таки поняла, что все, уже времени остается мало, надо накатывать программы, то есть и очень много катала разными связками. Я взяла себя в руки, взяла блокнот, и вот у меня каждая тренировка записана. Ого, то есть ты каждый прыжок записываешь на блокноте? Ну, да, как бы Или просто палочками так, раз, или там в голове там запоминаю, вот я сделала там столько-то прыжков, я откатала такую-то программу с такими-то прыжками, и все записываю там плюс-минус, как галка, не галка, Твоя там. идея или... Вообще, я так уже 3 года готовлюсь, особенно перед чемпионатом России. Ты делаешь вывод или это просто как бы какая-то психологическая установка? И психологическое, и я еще потом анализирую, и как будто бы мне это помогает тем, что я смотрю, что я там недостаточно много сегодня сделала, и у меня, наоборот, просыпается такой азарт, да, надо еще сделать это, вот это, вот это. Как будто бы оно меня подстегивает еще больше делать. Ну, спасибо, что не забываешь про тройной аксель. Мы ждем его Пытаюсь. возвращения. Правда, На самом пытаюсь. деле... Ну, может быть, если чемпионат России по прыжкам будет, я всегда... Не, У мы меня там уже будем прям просто ждать. выбора нет, я не могу на чемпионат России по прыжкам пройти без акселя. Вот. Да. Ну, я, конечно, понимаю, что на все соревнования тоже, но как-то так получается уже.
как в зеркало смотрюсь в сумраке ночей и в судьбе моей. Давай. Я люблю тебя. Я тихим эхом повторю, любовь похожая на сон. Счастливым сделала мой дом. Очень воздушный прокат у Ани. Тоже сложный для нее сезон на самом деле. Какие-то мысли, которые посещали ее, я знаю чуть больше, но не могу вам рассказать по этическим соображениям, потому что девочки со мной делятся какими-то моментами, но могу, наверное, тоже сказать, что не просто ей в этом сезоне, и она борется, и очень успешно, как мы видим, потому что чистый прокат короткой программы. Ты что, плакала опять? Да нет, у меня опять глаза слезятся. На меня, видишь, я в группе шустрых девочек, они на меня как ветер. Ветер в глаза, слезы, я ничего не вижу. Насколько тебе было сегодня легко кататься? Мне казалось, что я просто наслаждаюсь и вообще не волнуюсь за твой прокат. Просто какое-то вот вдохновение даже появилось. Блин, это круто, что не ощущалось. То, что мне все-таки иногда бывает тяжело, особенно в конце, в дорожке добавлять эмоционально, физически, толкаться. Вот. Мы над этим работали, поэтому в целом, я чувствую усталость. Главное, чтобы это вот окружающие не видели. Этого не было видно. Покажи маникюрчик. Я на самом Красный деле... цвет победы. Вот я именно с такими словами пришла. Да? На самом деле у меня есть очень плохая дурная привычка. Я могу съесть мясо, до мяса себя. До крови грызешь покусать себя. ногти? Причем не ногти, а именно кожу вокруг. Но это нервное. Вот я вообще не нервный человек, но это выливается вот в какую-то аутоагрессию, видимо, небольшую. Так, ты себя не съедай. Постараюсь до В завтрашнего прямом дня. переносном смысле, пожалуйста. Какие-то сложности были у тебя при подготовке? Подготовка была тяжелая, но сложностей мы не наблюдали. Так, вроде спокойно. Конечно, в какие-то моменты мне казалось, что я больше не могу, когда жесткого ФП какой-нибудь мне давали, но я старалась, боролась. Вроде все планово прошло. Надеюсь, это будет видно завтра. Давай, чуть-чуть осталось. Прям чуть-чуть, надо просто подумать, мне чуть-чуть осталось, вот надо Уговаривать дожать. себя, стоять перед произвольной. Да, давай, Аня. What about sunrise? What about rain? Yeah, before. Просто делай. Хорош. Какая энергия заряженная. Вот это крик только что был. Интересная фишка есть в прокате Адель, когда во время дорожки она кричит, так скажем, выплескивает все свои эмоции. Очень достойно. Прям показала все свои эмоции. Татьяна Анатольевна плачет. Думаю, совершенно точно проведена была колоссальная работа и тренеров, и, безусловно, Адели. Мне очень понравился твой тройной аксель. И мне кажется, это первый старт, когда ты его сделала чисто. Твои ощущения после того, как ты сделала, приземлила его, вот какие эмоции, какие мысли у тебя были? Эмоции были такие. Да, в общем, очень порадовалась и быстро уже прошла в себя, потому что надо было докатать дальше. Нельзя было ничего отдавать. И, к счастью, все получилось. Что сказала тебе Этери Георгиевна? И перед выступлением, и после? Давай Перед максимально вот искренне. со мной особо не разговаривали. Все были спокойны достаточно, не знаю, как на самом деле. Выглядели все достаточно радостными, спокойными. Перед прокатом на меня только смотрели.
видимо, была передача энергии и спокойствия. И вот после проката уже, да, она сказала, ну, молодец, вот все получилось. Она говорит, ты боялась. Вот, в общем, Ты переживала, да? я очень сильно боялась, и поэтому вдвойне радостнее, что все получилось. Настоящий боец. Ты прям показала себя с новой стороны, потому что, ну, очень сложно начинался у тебя сезон, и по ходу ты боролась с этим. Вот сейчас как обстоят у тебя дела? С коньками все ли хорошо? Коньки вот я буду здоровьем? менять после чемпионата России, наконец, на белые, буду Нашли раскатывать. все-таки. А по здоровью все ли хорошо? Я думаю, Жаловаться что просто вообще уже не на что, скажем так. уже принятие, да, какое-то? Нет, ну то есть все болячки, которые есть, это обычные, поверхностные, то есть такие легко терпимые, поэтому все хорошо. На произвольной программе мы увидели, что ты Произвольную заявила давайте прям вообще не будем максимальный говорить. контент. Все, вот завтра пусть будет, поговорим после произвольной. Хорошо, давай, настраивайся, тогда не буду тебя больше отвлекать. Спасибо. Я просто очень знаю, как важно для спортсмена, особенно на которого так много давления оказывается, насколько ему важно быть самому себе, не распыляться на всякие интервью. Все самое интересное будет после проката произвольной программы. Делай. Делай. Хорошо. Такой нам нравится. Guardar tus secretos, cuidar tus momentos. Давай, давай. Чувствуешь, что устала, но надо до конца. Программа настроения. Она прям поднимается. Чувствуете? Тоже достойный прокат, но вращение я вижу 3-го уровня. Вот за это мы поругаем Дарью. Ну а так, показала свой характер, показала свои зубки. Походу шубу надо отдавать ей. А нет, мы договорились на нутеллу, да? На нутеллу договаривались. Не видать мне нутеллы. Ну что только не сделаешь ради чистого проката спортсменов. 5-й старт подряд, чистая короткая программа. Да. Скажи честно, ты просто хотела нутеллу, да? Честно, да. Сначала вот у меня еще сегодня промелькнула мысль. Ну, я 4 старта подряд уже откатала чисто. Это вот как раз были здесь контрольные прокаты, 2 этапа, еще мемориал Панина. Да. Здесь тоже в Питере. Я подумала, ну не может же так часто вести как бы. Вот у меня, мысль. у меня такая была мысль, что ну я как бы не удивлюсь, если именно на чемпионате России, ну, что-то пойдет не так, даже при условии, что в целом на тренировках, мне кажется, что 90% прокатов чистых. Я сразу же поменяла ход своих мыслей, и я подумала, что надо сезон завершить как-то полностью, вот сделав серию чистых прокатов коротких. У меня такого в жизни еще ни разу не было, поэтому надо обязательно как-то выполнить, вот закрыть вот этот гештальт, чтобы я с спокойной душой потом ушла на отдых. Как у тебя так получается зажечь весь зал? Что даже Этери Георгиевна танцевала вместе с тобой. Это просто симбиоз моего образа в короткой программе и меня самой, потому что он мне очень нравится, и я думаю, что он мне подходит. Поэтому мы так с ним очень хорошо коннектимся, и получается и в себе разжечь огонь внутри, и зрителям подарить эту энергию. У тебя получается это очень Я хорошо. очень рада. Были ли какие-то сложности при подготовке? Да, были. Чемпионата России? Давайте, Да, рассказывайте были. нам. А нам давай это всё после произвольной я об этом расскажу, не сейчас. Хорошая затравочка. Ты прям маркетолог Да. высшего пилотажа. Хорошо, а как Стараюсь. будешь готовиться сейчас на произвольную программу? Я отдохну. Какие-нибудь сериалы посмотришь? Может, что-то Сериал, новое наверное, посоветуешь? не посмотрю, книжку почитаю. Какую? «Три товарища». Эрих Мария Ремарк. Перед этим я, кстати, читала «Антиутопию мы». Это было сложно.
для меня. Господи. Я первый раз читала книгу такого жанра, и сложно было. Я даже какие-то моменты не понимала, несколько раз перечитывала, чтобы вникнуть полностью. А вот эту книжку, которую я сейчас читаю, она уже, конечно, полегче читается. Вот, потому что как бы роман такой, там и про дружбу, и про любовь, но мне пока очень нравится. Мы рады. Спасибо. А я очень рада, что ты сюда приехала. Потому что вчера я тебя не видела, и позавчера. Да. Знаешь, я честно напряглась. Я очень хотела тебя здесь увидеть, потому что твоя поддержка, она, наверное, является одной из самых важных. Я вот на все вкусы Я очень тебя ждала, правда. Я недовольна оценками твоими. Ты сама как? Ты слышала вообще, что даже зрители среагировали, что мало тебя поставили, хотя все сделано было? Да, я слышала, но вот последствия таких низких оценок — это, наверное, тройной аксель, который я могу спокойно докручивать, а сейчас подзажалась, нервничала, и он получился не таким классным, как я могу его прыгать. Вот. Переживала, нервничала. Да. Особенно после, наверное, проката Адели. Скорее всего, ты вообще смотришь прокаты? Нет, я не смотрела. Ну, ты слышала? Да, даже в раздевалке было слышно. Вот это как-то на тебя давило? Не знаю, никак не давило. Вот для меня главное для самой прокатать чисто программу свою. Вот, а так я просто очень рада, что у всех девочек также получилось собраться, сделать свой максимум. Но, тем не менее, тренеры что сказали? Сказали то, что я подзажала все-таки, и я могу намного лучше в него зайти. Хвалили за каскад, что он хорошо получился. Вот. Я видела, что ты уже делаешь четверной тулуп. Увидим ли мы в произвольной программе? Пусть будет секретом. Какие эмоции у тебя были после того, как ты сделала четверной тулуп, и вообще насколько другое ощущение во время прыжка? Есть ли вообще какая-то разница между тройным и четверным? Ну да, конечно, разница есть. Вот я его так-то сделала уже в лет 14, а уже восстановила здесь в группе Тари Георгиевны, и стабилизировала его здесь также. Таких эмоций не было, просто рабочая атмосфера была. Ну, конечно же, рада была, когда первый раз выкатала 3 элемента ультраси в произвольной программе на тренировке. 3 элемента ультраси, да. То есть 2 четверных тулупа, Нет, 2 тройных акселя и четверной тулуп. Делай! Просто летел в другую сторону. Жарко стало. Ты плакала? Что случилось? Нет. Ты встала, я уже вижу эти глаза и думаю, просто стеклянные, я просто помню свои глаза перед неудачными прокатами. В позу, да? В позу, да. И я думаю, что не так, что не так. Что-то было не так или мне показалось? Нет, это все было так. Просто я волновалась от того, что не волновалась. Я когда вышла уже прям перед прокатом, начала что-то прыгать, и я начала заезжать на флип в стройке, и у меня вот так вот конек поехал, я просто мимо прыжка проехала. На меня Георгиевна смотрит, так похлопала, и я сразу так, все, проснулись. Ага. То есть как будто в каком-то пространстве. Мне кажется, я просто устала как-то ждать. Я красилась, и я смотрю на время уже на шаттл, и думаю, еще ждать, еще это, я уже не знаю, чем себя занять. Ты поспала? Да, еще я уже и поспала, и почитала, и творчеством позанималась, и погулять сходила. А что за творчеством ты занимаешься? Да, алмазную мозаику делаю, просто тыкаю. То есть с собой приводишь? Да. На самом деле я помню себя тоже, то есть там
алмазики есть квадратные, а есть круглые, которые Да. можно собирать. Но каждый раз я психовала, я не могла попасть и взять эту это алмазинку. бывало, И да. я думаю, все, я, короче, выбрасывала и дальше шла. Я вижу, что ты приехала со своей мамой. Мама, еще приехала папа, и даже приехала шиншилла. Шиншилла? А где она? Но я ее Ты завтра принесу принесешь как-нибудь. ее? Принеси. Может быть, папа поднесет ее. Ну, я не буду ее 3 часа тут держать, конечно, Ну но да. А вот эти вот красные глаза у тебя от чего? это такой стиль. Просто у меня немножко румяная слепота была. Это вам так кажется, что не Это как- красно. а, Я типа попробовала через нанести чернила? немножко... Да. Я попробовала нанести немножко по-другому румяна, ну, не просто на яблочки, а мне очень понравилось, как наносит Мао Шимада. У нее, получается, тени такие розовые на веках. Это И японка. чуть-чуть... Да. Сейчас на Гран-при смотрели, я так присмотрелась, и мне очень понравилось. Решила попробовать. Я тоже раньше так Что делала. у нас в номере это выглядит не так ярко. А я когда сидела в кисном кране, и я смотрю, и мне прям так Да. это видно. Да, потому что Вот. камера хорошая у Первого канала. На произвольной программе мы что-то новенькое, может, увидим. Может, Вы увидите другой макияж. так, ну, может быть, другой макияж, немножко больше блесток будет, и увидите танцы, как обычно. Танцы? Да. Как Все, обычно, я жду. конечно. Я жду этих танцев. Давай. Да, все. Кто вам сегодня запомнился больше всего? Ну, безусловно, Аделя Петросян, Анна Фролова, Алиса Двоеглазова. Но это прям... есть другие еще спортсменки. Гущина, Да. крутая, а Маша Захарова. Посмотрим, что будет с четверным тулупом, будет он или нет, но уже был. То есть мы надеемся. Но вот как есть у человека эмоциональные качели, так же и здесь мы видели, что кто-то берет наши сердечки, вот так берет и не отпускает техникой, кто-то артистизмом. Если от выступления Анны Фроловой я в реальности плакал и сказал так, что меня мама отдавала в мир фигурного катания, чтобы укрепить мое здоровье. А по итогу что? Спасибо большое, коллега. Короткие программы девушек подошли к концу. Ждем произвольных программ. А они уже скоро.